В прошлом году на поддержку молодежных проектов из городского бюджета было выделено 200 тысяч гривен. В том, что эти деньги использовались эффективно, засомневались участники одной из молодежных организаций Харькова. Ребята проанализировали проекты и нашли в документах множество ошибок и неточностей. Среди прочих, подозрения вызвала программа с английским к успеху. Из казны первой столицы на нее потратили 13 тысяч гривен. Когда купуется 450 ручек и 1000 блокнотов, для чего, извините, при том, что, как известно, 38 участников. Абсолютно логика отсутствует в этих костюмах, потому что их никто никогда не видел, никто никогда не анализировал це реальні гроші, которые выделяются и идут на заходы, про які никто ничего не знает. Не уверен Евгений Демченко и в том, что программы для молодежи, на которые из городского бюджета были выделены немалые суммы, вообще проводились. Ведь результаты каждого мероприятия должны упоминаться в СМИ. Это прописано в положении о проведении конкурсов. Но о результатах большинства проектов информации ни в интернете, ни в самом управлении по делам семьи и молодежи нет. Ні хід, ні результати проєкту, ні жодної фотографії ну, знайти не можна. Якщо на захід приходить 150 чоловік, молодіжно захід, обов'язково буде хоча б одна людина, у якої буде фотоапарат. Ну, це в будь-якому разі. То, і ці, ну, десь має бути якийсь слід. Тим паче, що вся комунікація молодіжна, здебільшого сконцентрована в інтернеті так чи інакше. В управлении по делам семьи и молодежи такое пристальное внимание общественных организаций ценят. Говорят, молодежь помогает не расслабляться и качественнее работать. Однако, если бы нарушения имели место, то в КРУ и прокуратуре это уже давно заметили бы. И никаких фактов законодательством Украины по поводу нарушения каких-либо норм процессуальных или номенклатурных, или документа оборота, или других, или, не дай бог, неправильного использования бюджетных средств не было установлено. Однако молодежь настроена решительно своими наблюдениями о том, как тратятся деньги из городского бюджета. Ребята планируют поделиться с СБУ. Виктория Тыряник, Антон Калита, Виталия смачка медиагруппа Объектив.